Всем ассаламу алейкум. Приора седан. Скрипела полка. Полка и багажник. А полку, чтобы устранить скрип, я сделал. Взял, короче, вот отсюда уплотнитель снял. Вот он. Вот этот уплотнитель. Его можно взять, короче, и вот здесь прицепить. Сейчас как-нибудь покажу. Вот. Вот так закинуть. Можно поставить длиннее. Вот эти резинки, наверное, можно вообще убрать, которые на этой полке бывают. Это уже по вашему усмотрению. Я так сделал чуть-чуть. У меня в середине резинки не было, чтобы она так сильно не билась. Теперь вот так сильно не шумит. А вот уже внутри здесь железка тоже бывает. Там антискрипом провел, короче, и закинул также. И по бокам закрутил эту полку на саморезе, потому что они все равно болтались. Самый легкий способ